Что происходило за кадром котлетного монстра? Ты чё нас ешь? Да. Мы невкусные только. Вы еще как вкусные. Кстати, я забыла, что я должен сказать. Ты должен сказать, Жареный, что нам делать. У Крокета просто башка не работает. Раз, два, три, начали. Опять забыл, что я должен сказать. Быстрее. Повторяю, ты должен сказать, Жареный, что нам делать. Запомнить. Говорил, что у него башка не работает. Да быстрее, у меня уже душно внутри костюма. Минутку. Крокет просто тупой. Сам такой. Начали. О нет, ты нас съешь? Я опять забыла, что я хотела сказать. Да ты что, тупой, что ли? Крокет, ты настолько тупой? Ну быстрее, мне душно. Я забыла, что я хочу сказать. Ты что, издеваешься? Ты надоел!